Если раньше приятно было смотреть на карту мира и отсчитывать, сколько стран и городов ты уже посетил, то сейчас, смотря на карту, в голове одно – а куда, собственно, можно? Сегодня мы поговорим о прекрасной Мексике. Правила въезда в Мексику в 2021 году буду смотреть на сайте Travelata, где собраны актуальные данные. Ссылку на сайт оставлю в описании под этим видео. Здесь указано, куда можно поехать. Обновлено более недели назад. Посмотрим Мексику. Стоимость от 160 тысяч рублей на двоих. Высокий сухой сезон длится с ноября до апреля, то есть сейчас как раз сезон. Низкий сезон, то есть сезон дождей, длится с мая по октябрь. Средняя температура плюс 28-35 градусов. Виза онлайн-виза. Ограничения по въезду. Для въезда в страну туристам ПЦР-тесты не нужны. Давайте посмотрим подробные требования по въезду. Правила въезда в Мексику от 25 августа 2021 года. Подготовка к вылету. Авиасообщение осуществляется на чартерной основе. Авиакомпания вправе требовать от туристов теста ПЦР COVID-19 по своим внутренним регламентам, в том числе и на обратном пути следования в Российскую Федерацию без предварительных уведомлений. Информация доступна всем туристам на официальных сайтах авиакомпании. Рейсы с транзитами и пересадками. Страны транзита могут потребовать дополнительное оформление визы и теста ПЦР COVID-19 в зависимости от страны вылета. Виза. Потребуется электронное разрешение строго для граждан Российской Федерации. Оформление по прилету невозможно. Срок действия паспорта 6 месяцев с даты начала поездки. Срок действия разрешения 1 месяц для однократного использования. Стоимость электронного разрешения бесплатно при самостоятельном оформлении, платно при оформлении у туроператора от 10-15 условных единиц. Срок оформления несколько минут самостоятельно, от 2 рабочих дней через туроператора. Оформление национальной визы потребуется строго, если получен отказ электронного разрешения. Срок оформления от 10 рабочих дней самостоятельно. При наличии действующей многократной американской, японской, канадской, британской визы категории S, двукратной или многократной визы типа мульт, оформление электронного разрешения не требуется. Все туристы несут полную ответственность за финальную проверку достоверных и корректных данных по всем типам виз, которые сопровождаются датами нахождения в туре паспортными данными. Настоятельно рекомендуем перед бронированием оформить электронное разрешение во избежание отказа. Традиционные визы ограничены к оформлению на данный момент. Ссылка для оформления электронного разрешения указана на сайте Travelata. Инструкция для самостоятельного оформления электронного разрешения указана, ссылка также на сайте Travelata. Налог на проживание потребуется. С 1 апреля 2021 года сбор составит 26,89 песо. В сутки сумма может быть скорректирована. Оплата производится в дату заселения наличными или электронно до вылета на платформе. Ссылка также указана. Дети до 4 лет не включительно освобождены от уплаты налога. Оплату налога проверяют пограничные службы. Без оплаты туристов могут не выпустить из страны. Допуск на рейс потребуется. Для всех туристов, включая детей, обязательно к заполнению декларация по ссылке, также на сайте Travelata. Срок оформления не ранее, чем за 12 часов до вылета. Формат предоставления: декларация передается сотрудникам авиакомпании. Перевод декларации, также есть ссылка. Инструкция по заполнению декларации, также ссылка указана на сайте. Справка ПЦР COVID-19 не потребуется. Информируем, что в мире COVID-19 справки и иные требования без предварительного уведомления может потребовать страна въезда, то есть Мексика. По прилету в Мексику карантин не потребуется. Страна пребывания в любой момент может потребовать соблюдения карантина. На данный момент нет подтвержденных данных о обязательном карантине. По возвращению в Российскую Федерацию подробнее ознакомиться с правилами возвращения туристов в Российскую Федерацию можно по ссылке на travelata.ru. Давайте посмотрим. Правила возвращения туристов в Российскую Федерацию и самоизоляция COVID-19 с 30 июля 2021 года. Также требования для иностранных граждан.
По возвращении в Российскую Федерацию на регулярных и чартерных рейсах зарубежных курортов действуют правила. Для граждан Российской Федерации по завершению отдыха не позднее 60 минут до завершения регистрации по возвращении в Российскую Федерацию необходимо заполнить электронную анкету прибывающего на портале госуслуг. Ссылка для заполнения анкеты также указана на сайте. С 20 июля 2021 года для прибывающих в Москву, аэропорт Шереметьево и другие регионы, кроме Санкт-Петербурга, анкета должна быть распечатана на одном листе с 2 сторон. Анкета включена в пакет документов по туру. Альтернативный вариант заполнения – бумажный вариант, заполненный на борту воздушного судна. Просим иметь в наличии ручки для заполнения анкеты. Анкета передается сотрудникам Минздрава после получения багажа. Исключение в аэропорту Шереметьево необходимо представить до получения багажа. По прилету в Российскую Федерацию невакцинированным туристам в обязательном порядке потребуется сдать один тест ПЦР COVID-19 не позднее 3 календарных дней, включая дату прилета, включая детей с 0 лет. На время ожидания результатов необходимо соблюдать режим изоляции по месту жительства. Невакцинированные, вакцинированные и переболевшие туристы должны в обязательном порядке загрузить данные результата ПЦР COVID-19, сертификат вакцинации или справку о перенесенном заболевании COVID-19 на портале госуслуг не позднее 4 календарных дней по факту прохождения границы. Штрафы за несоблюдение режима правил возвращения устанавливают компетентные органы Российской Федерации. Есть ссылка для загрузки данных. Официальная информация от 6 июля 2021 года доступна по ссылке, также на сайте. Дополнительная информация 28 июля доступна также по ссылке. Можете на сайте посмотреть, почитать. Иностранным для Российской Федерации гражданам может потребоваться виза в страну, выбранную по туру в зависимости от страны гражданства, а также виза для возвращения в Российскую Федерацию. Информация о правилах въезда уточняется туристами самостоятельно. Повторный тест на обратном пути следования может потребовать авиакомпания. Основным документом прохождения границы Российской Федерации является оригинал ВНЖ, свидетельство о заключении брака с гражданином Российской Федерации или паспорт Российской Федерации. Финальное решение о пропуске в Российскую Федерацию будет принимать пограничный контроль. С 10 июля 2021 года для пересечения границ Российской Федерации потребуется отрицательный результат ПЦР COVID-19, полученный не ранее, чем за 3 календарных дня до прибытия в Российскую Федерацию, с обязательным наличием мобильного приложения «Путешествуй без COVID-19». Ссылки для скачивания приложения «Путешествуй без COVID-19» на iOS, на Android также указаны на сайте travelata.ru. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые правила. Всем пока!